пою. Все снято на iPhone. 4 студента. Это ваши шапки. 3 студентки и дурачок. Так, мы пришли к самому веселому преподавателю по вокалу, заслуженному, Ларико Рудольфовне Семиной. Ура! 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 Привет! Так. Нам сегодня очень сильно повезло, у нас бесплатный урок, урок вокала. Девиз нашего утреннего выступления – безнадежных певцов нет, безнадежных певцов не бывает. Когда люди сдают в кадре ищут еще маленькие. В России, внимание, эти часы идут назад. Девки, давайте постоим, мне уже 18. Сейчас они встали, но так идут они назад. Когда они так переодеваются, посмотрите, на кого они смотрят. Конечно, на... Самых... На легенды. Черт возьми. Ну, конечно, заключи. Понимаешь. Здесь зажигают звезды. И если звезды зажигают, то это кому-то надо. Если безнадежно никогда, не вообще невозможно, чтобы бездарные научились петь люди. Бездарные. Чтобы не сляпать, это Лариса, не, не сляпать. Научим петь и стол. Дорогие мои, в Писании сказано: ищите, да обрящите, стучите, да откликнется. Пошли молитвы, Лариса. Стучите. Девки, поехали! Работаем, все! Давайте. Мы поем диафрагмой. Диафрагма толкает звук, как поршень в насосе, как пресс. И она. Ха! Хей! Хей! Меня в звенящую снежную даль. Каждая буковка, каждая согласная, да? Снежную даль. В звенящую снежную даль. Диафрагма работает именно, именно как пресс. Хей, хо. Вот она работает, и работает она всегда, на каждую фразу. Лариса Рудольфовна, я тоже хочу такую диафрагму. Ну, Настенька, она ниже. Три белых коня. А вот здесь твердая. Три белых коня. Бра-бра-бри-бру-бру. Бра-бра-бри-бру-бру. Да, чибири-бири-бири. Год не за горами. Спасибо вам огромное. Да? Самый веселый, позитивный человек. Спасибо. А теперь Лариса Дорфовна. Я все поняла. Я вас обожаю. И поздравляю с Новым годом. Желаю, чтобы при любом формате вы всегда оставались с собой. Потому что это самое главное качество артиста. Лариса Дорфовна, мир кружмачка. До свидания. Все получится у вас. Все будет хорошо. Нет, случай безнадежный. Лучше бы я научила петь столб. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Сейчас пою.